Итак, друзья, всем привет с нашей мастерской. И сейчас мы немножко займемся электрикой. Значит, сделал я электрику, но получилась такая вот проблемка. Стоит вот этот магнитный пускатель марка PMA 310 на 40 ампер. Все хорошо, но есть такой неприятный момент. Пускатель издает большой звук, то есть гудение. Гудение это ни на что не влияет, но на уши оно неприятное. Когда снимаешь видео, в мастерской стоит неприятный звук. Значит, в интернете есть видео, то есть в краткости люди показывают, что нужно почистить. Давайте мы на примере проверим эту методику, то есть вот что есть. Вот такой вот есть неприятный звук. Значит, он гудит, когда сильнее, иногда вообще стоит такой вот гул на всю мастерскую, и это напрягает. Значит, сейчас мы разберем, посмотрим, что там внутри, и примем решение по устранению этого недочета. И когда мы все сделаем, тоже включим и сравним этот дефект. Что удалось нам или не удалось. Значит, по разборке вкратце покажу. В принципе, видео есть. Пускатели эти разные. Абсолютно разные модели. В принципе, лечится это неприятное гудение везде одинаково. Значит, сейчас мы обесточили наш вводной автомат. Здесь у нас нет напряжения. Откручиваем провода, снимаем крышку и дальше посмотрим, что там внутри. Открутили силовые провода. Здесь вот по бокам 4 болтика крепления крышки. И вытаскиваем всю эту силовую контактную часть. И сейчас мы посмотрим, что там есть критичного. Значит, вот так вот мы снимаем и видим. Видим, что здесь вот такая вот блестящая, а здесь вот есть какой-то налет, какая-то что-то такое вот резинообразное, какая-то грязь. Смотрим здесь. Тоже есть какой-то неприятный налет. Сейчас мы возьмем наждачечку. Вот это получается часть легко почистить, то есть сложно наждачку и чистишь. А с этим есть небольшая проблемка. Нужно достать вот эту вот часть, тоже чтобы почистить, потому что просто так вот брать наждачкой, это будет не оно. Чтобы добраться нам до этой части, возьмем отверточку. Открутим вот это вот раз. Да, конечно, пока еще нет у меня столика в мастерской. Приходится все такие вот операции делать на коленке. Столик мы сделаем буквально на днях. Все у нас будет хорошо. Значит, смотрим. Здесь тоже контакты все такие грязные, поподгоревшие. И надо их разобрать и почистить. Значит, чтобы вытянуть вот это вот дело, нужно поснимать контактные группы. Сейчас я покажу, как оно разбирается. Одной рукой все это дело делать крайне неудобно, но суть в чем? Получается, как бы вам показать. Нужно оттянуть вот так вот контакт. Точнее, его оттянуть за пластинку. Так вот оттянуть за пластинку, снять вот эту верхнюю часть и потом снять сам силовой прижим. Видно какие некрасивые контакты. Это все нам придется сейчас устранить. Когда вот эти все штучки мы вытянули, крышечка снимается и у нас есть доступ к самому магниту, к самой магнитной части. То есть можно теперь взять, положить наждачечку и его вот так вот почистить. Как это происходит? Берем ровную поверхность, можно кусок стекла, в данном случае это есть кусочек пластинки, ложим наждачную бумагу, берем и делаем вот такие вот движения. Также берем потом контакты, вот так вот делаем.
И нужно будет открутить. Ну, это несложно. Вот здесь есть болтики. Откручиваем. И чистим вот эти вот все. Ну, можно, в принципе, посмотрим, может, даже не будем откручивать, а на месте их поподчищаем. Достаем фиксирующий штифт. Вытягиваем обратную часть. И повторяем те же самые мероприятия. И вот эти вот контакты чистятся очень легко. Я думал, придется откручивать, но они все стоять в один ровень. И поэтому берем просто вот так крышкой и делаем такие вот движения до достижения нужного нам результата. В принципе, контакты чистые. Ну, один вот остался, есть здесь такое как бы раковина. Нужно, чтобы ее счистить, так нужно очень много снять самого напыления. Ну, напыление нам вот эта пластинка еще пригодится, поэтому я считаю, что этого будет достаточно. И вот это пятнышко пускай останется. Вот эти контакты тоже зачистили, они имеют блестящий вид. Также магнитопровод у нас блеск есть. И второй блеск. Значит, протираем, можно даже будет тряпочкой с растворителем его протереть, чтобы не было никакой пылинки. И вот оно у нас плотненько становится. Собираем и смотрим, что у нас получилось или же не получилось. Так, друзья, все собрали. Включаем. Ну и какие есть предположения? Ну, я думаю, что все у нас будет хорошо. Итак, пробуем. Ну, так это ж совсем другое дело. Не знаю, слышно на камеру или нет. Но звук от этого пускателя раз в 10 стал меньше. Вот есть еще пару видео. Я снимал там про кран. Показывал, можете глянуть видео, кто смотрел. То есть слышно такой вот отчетливый звук, гул от этого пускателя. Ну, можем вот подойти к станку. Ну и послушать, уловит камера звук или нет. Вот. Ну, ребята, дальнейшее на видео будет видно. Сейчас мы еще закрутим крышку щитка. И еще немножко сравним звук, как оно будет у нас. Ну и для сравнения подойдем к щитку. Ну, скажем так, я практически на слух еле-еле ощущаю вот это вот гудение. Раньше оно гудело как трактор. Вот. Так что такой вот простенький ремонт пускателя. Ребята, обращайте внимание, потому что вот оно гудит сильно, оно работает не в своем режиме. Вот сейчас оно поработало, я трогаю, катушка горячая. То есть из-за этого, из-за того, что пускатель начинает гудеть, из-за этого, пластинки не прилегают, там какие-то, он работает не в своем режиме, выходит из строя катушка. То есть вот наглядный пример, почему горят катушки. Так что у кого пускатель издает противный звук, ну вот еще раз я помолчу. Если вы слышите, нужно, конечно, было бы вставить видео, как оно заснять при закрытом щитке, как раньше оно гудело, но обращайте на это внимание. Пускатель должен работать тихо. И у кого он гудит, то это очень такой явный признак, что он выйдет скоро из строя. Если даже, допустим, он где-то вот пускатель на станке, допустим, включили, минута поработы, выключили. Вот. Но когда оно, допустим, он может на каких-то там установках, вентиляции, то есть он включился и может работать сутками, быть замкнут, то тогда оно очень-очень быстро горит, катушки. Так что обращайте на это внимание. Открыли все, почистили, продули наждачечкой, собрали, и будет оно все работать как новое. Значит, еще раз, ребята, по электрике хочу добавить. То есть такая вот интересная у меня схема. Ну, можно, опять же, можно сделать по-другому. Можно щит вешать сразу возле входа. Можно в щит ставить вот этот вот рубильник. Но это все как бы, на мой взгляд, это геморно. Я очень-очень не терплю вот этих вот всех выключателей. Особенно, когда его надо, приходится каждый день туда-сюда щелкать. Я больше люблю, чтобы все было на кнопочках. Подошел, пуск, стоп. Вот. Идем, отработали. На кнопочку нажали. Вот. Ну, также вот ненавижу вот эти вот отсечки, где квадратные, там это тоже кнопка красная-белая, то есть ее надо вдавливать. Ну, кто в теме знает, о чем я. Вот.
пуск, стоп. Нажали и пошли. Когда на красную нажали, у нас все обесточено. Ну, понятно, что заходит в питание в щит и идет напряжение на наш щиток. Когда надо что-то делать, ну, когда уже все сделано, подключено, туда никто не лазит, ну, есть входной выключатель, который можно включить и выключить, и тогда уже у нас напряжение есть только на входной трубе. Но опять же, когда надо лезть на входной, то уже в гараже, там на центральном щитке возле счетчика выключаешь автомат, и все оно работает. Так что кто делает электрику в гараже, возьмите эту схему на заметку. То есть, опять же, щит, ну, в чем удобна схема с вот этим вот выключателем. Можно при входе повесить тоже рубильник отдельно от щита. Ну, тогда надо тянуть мощный провод по всему гаражу. Ну, а так вот 3 по 0,75 на питание, всего этого достаточно. Зашли на рабочее место, нажали питание, ну, соответственно, освещение, все горит, дабы когда тоже ходишь, вот все лампы горят, надо щелкнуть раз, щелкнуть два, щелкнуть три, потом когда заходишь обратно, вот, нажал и ушел домой спать. Пришел, поспал, нажал и все работает. Все, ребята, до скорых встреч, до новых видео, ожидайте, будет много чего интересного. Всем успехов, всем удачи, до свидания.